На финско-китайской границе все спокойно. Это очень старый анекдот, который я знаю с детства, и за ним маячит еще более старый страх российского советского обывателя и элит перед поглощением России Китаем. Страх этот появился еще в 19 веке, есть даже такой специальный термин – синофобия. Явление интернациональное, но в России оно имеет свои особенности. Давно распространено представление о том, что китайцы могут заполонить малозаселенные Сибирь и Дальний Восток, или усиливающийся Китай лишит Россию ее международного влияния и подомнет под себя. Даже советский диссидент Андрей Амальрик в 1969 году предполагал, что Советский Союз падет, не выдержав прямого столкновения с Китаем. Слова из песни «Русский с китайцем, братья навек» еще более старые. Но, по крайней мере, для русского уха здесь слышится, что китаец все-таки брат младший. И вот эти застарелые имперские страхи и надежды могут сыграть роковую роль в истории путинского режима. С одной стороны, режим пытается мобилизовать элиты и общество вокруг имперской мечты о сильной державе, которая объединяет русский мир и держит в страхе США и НАТО. Наши недра столь богаты, а духовно-нравственные ценности столь традиционны, что вокруг России готовы объединиться все, кого когда-либо обидели колонизаторы евроатлантического мира. И ничего, что этот мир от нас отвернулся. Мы повернемся на восток и на юг. Там у нас есть надежные союзники и прежде всего Китай. Именно так представляет сближение России с Китаем, и, в частности, последний визит председателя КНР Си Цзиньпина в Москву – официальная пропаганда. Однако, именно наблюдая за этим визитом, невозможно не заметить некоторые странности. Вот, например, Путин в ходе итоговой пресс-конференции заявляет: «Мы за использование китайских юаней в расчетах между Россией и странами Азии, Африки, Латинской Америки. Уверен, эти формы расчетов в юанях будут развиваться между российскими партнерами и их коллегами в третьих странах». Все бы хорошо, если забыть, что еще год назад тот же самый человек говорил, да не то что говорил, а указы подписывал о том, что все расчеты с коллегами и партнерами должны производиться исключительно в рублях. Это, говорил этот человек, необходимо для укрепления экономического суверенитета России и усиления ее международного влияния. Нам даже рассказывали, что партнеры и коллеги в Африке, Азии и Латинской Америке на это соглашались. Разговоры эти со временем были замяты для ясности, и тут вдруг в качестве валюты для взаиморасчетов появляется юань. Что же это получается? Рубль не силен, и мы готовы добровольно отказаться от экономического суверенитета и мирового влияния, отдавшись на милость юаню, то есть Китаю? Чем не триггер для застарелых страхов русских имперцев? Таких примеров можно привести очень много, но все они об одном. Именно сближение с Китаем разбивает о скалы быта российские имперские мечты. Китай не может быть младшим братом России хотя бы потому, что доля Китая в мировой экономике составляет 17%, а у России всего 3%. Китаю никуда не сдалось присутствие России на африканском и азиатских рынках с ее рублями, потому что и Китай сам благополучно осваивает их со своими юанями. И дружить с Россией Китай готов только при условии, что Россия оставит рубли себе, а международные расчеты будет производить в юанях. Не нужны Китаю и российские духовно-нравственные ценности, потому что у него свои есть. И, кстати, они-то действительно традиционные, в отличие от того новодела, который нам предлагают Патрушева и Путина. Не нужна Китаю и Российская империя, потому что он сам империя. И свои виды на страны Африки и Азии, в том числе центральной, бывшей советской и российской имперской, имеет. И вот все это выглядит и звучит очень печально для российской имперской мечты.
Но самое плохое заключается в том, что эти новости демонстрирует и озвучивает русским имперцам сам Путин. А что традиционно делают с гонцами, приносящими плохие вести, мы с вами знаем. За стадией отрицания, мол, это не мы боимся Китая, а американцы, может последовать стадия агрессии. Вот и получается, что с одной стороны, разжигая имперскую агрессию в обществе и элитах, а с другой, сдавая свои экономические и политические амбиции ради дружбы с Китаем, путинский режим может обратить эту самую агрессию против себя. И никто иной, как самые искренние сторонники Великой России в центре русского мира, могут стать могильщиками этого путинского режима. Во всяком случае, я, Игорь Кочетков, нисколько не удивлюсь такому развитию событий. Спасибо, что смотрели. Расскажите в комментариях, что вы думаете по поводу услышанного, и до свидания.